Бога нет. Он расстрелян в Герате из душманских винтовок в упор, когда кончился диск в автомате и беспомощно щелкнул затвор. Он лежал на граните распятый, сам себе дух и сын и отец, даже самой последней гранаты не оставив себе под конец. А враги, что поодаль собрались, все решиться никак и могли автомат с него снять и боялись вынуть нож из застывшей руки. Духи жалости к павшим не знали, но сегодня, нарушив устав, постояли, табак пожевали и ушли, ничего не забрав. А тельняшку, залитую кровью перед тем, как его схоронить, кто-то выстирал в речке с любовью, будто можно неверных любить. Можно, поэтому такая песня.